Наверное, пора нам приступать к своему тесту. Послушав, сами делаем вывод, нравится, не нравится. Мне, честно скажу, нравится. Ну, она еще тактильно очень приятная. И звучит она тихонько. И выглядит она балдежный дисплейчик. Если бы не плохой продавец, то цены бы не было за такие-то, как сказать, за такие небольшие деньги была бы идеальная клавиатура.